Короче, ребят, привет. И сегодня я, буду снимать видео по хоспиталу. Аномалии. Там 8 смен прожит. И, кто поможет, пожалуйста, там прожить больше смен. Да. Теперь главная цель — это прожить 10-ю смену. Когда я проживу 10-ю смену, второй рекорд мне нужно сделать. Это 15-я смена. Всем пока. Забыл напомнить, что сейчас я вам покажу мой ник. Вот, это мой. Вот это мой ник, вот здесь вот. Это мой, ник. Ну, вот это, мой ник сейчас. Давай. Вот это мой оригинальный ник. Вот я не оригинальный сейчас стеру. А вот мой оригинальный. Все, добавляйте в друзья. И в Hospital Anomally мы там будем играть. Только там надо было жалеть всего лишь 2 человека. Потому что мне непривычно играть с 3, ну, если хочет 3 подписчика, то да ладно, я уступлю. Всем пока.